не принесли общая нагрузка на район но ну, по моему мнению она может быть совсем эффективным плюс 300 миллионов гривен 300 миллионов гривен у нас Да, ну это моя это может быть повторяюсь это может быть элективная а оценка она может быть негативной. 30 миллионов я говорю нет я говорю за, за цифру в 300 если посчитайте перед посчитайте я здесь считаю вот, как я понимаю разные изъятие МДС а разовое. А я считаю, что это мое мнение, если так не занимаюсь. Я считаю, здесь ставка 15 на 17. Я считаю, здесь подъем нормативной денежной оценки на 20% как базы. Я считаю, увеличение на 80% фиксованного. Вот, это жизнь. Поэтому, коллеги, это спорный вопрос. Мы действительно не нашли общего понимания, и это нормально. Это нормально. Естественно, это дискуссия. Она быть. Вот. Поэтому то, что предлагается Татьяна Сергеевна, я уже, я уже как, же, как депутат, да, на его такого дела, хороший проект, правильное, отличное, своевременное решение, но я прошу, прошу, либо принять, либо не принять мою поправку в части размер, размера, размера 2. То есть проект решения подготовлен, и мы сейчас его, я, как я понимаю, я уже озвучил вам свое предложение, мы его голосуем за основу сначала. Затем мы проголосуем поправку, которую я прошу вас проголосовать, 4, а 3 процента. Если она пройдет, значит проголосуем в целом. Если не пройдет, тогда останется проект, который предлагает Татьяна Сергеевна со в 4 процента. Есть ли еще желающие выступить? Пожалуйста. Я прошу прощения. Я почему не знаю, что на 3%. Исходя из следующих, скажем так, соображений. Если возникнет ситуация, что мы будем компенсировать, ну, вновь нашедшемуся хозяину этой земли, вы что, окружающие 3 процента будут получать, а мы будем компенсировать 4, потому что вы взяли 4, правильно? Хочу... Нужно это каким-то образом, я считаю, что все-таки вывести на ту рамку, которая будет ставить всех в равные условия. И поэтому поправка по Владимира Павловича очень актуальна. <пасувач> Я хочу зробити акцент на те, що це саме на видвінка. І всі сільські ради. Було, всі сільські ради ставлять ставку плати за землю 4% нормативної грошової оцінки. 4 мені проінформували. Любомирка, гонорати мені сьогодні вранці гонорати мені сказали, що як це ми? Зараз спустимо. Причинаю. Тоді поїбля, виходить ті сільські ради, які ухвалили договори до прийняття цього рішення, отримують більше, а ті е, зовно які зараз почнуть обробляти ці ділянки... Ніхто не мішає тим слова, який наразі включити заповнительне капітан. Но я вважаю, что зараз у вас, как никогда, есть возможность осознанно на доходную часть я просто всей страны. Я, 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 я прошу прощения, вы давайте без лепли а в коллеги, вы давайте цивилизованным образом. Имеет право каждый из нас, я говорю про выслушать. я каждому без исключения дам слово. Леплика, у меня есть вариант. Очень сложно стоять на трибуні, поверьте мне, да, да. Она готовила, это новая вещь. Очень, очень сложно сегодня так вот поехать. Если у нас есть вопросы, я прошу, пожалуйста, поднимайте руки, я с удовольствием на вас. Владимир Павлович, ты, сказал, не думаю, не лучше, сказала, говорит, что э, есть земли, которые не дают лучше, урожай, правильно? Ну, в общем, можно по-вашему да. Есть земли, которые, ну, оба тренировки земли, но только как по-разному понимаю, Так, що ж ми туди у усіх одинаково? Той той фермер, который має землю, де хуже земля, він получить хуже вже, правильно? А то, що земля, может мы как-то будем не, не одинаково. Понял, ладно. Если позвонить, да, то не земля, если позволите, я попросу, буду партнером, хотя я вам заведу. Знаете почему? Это по сути, коллеги, по, по смыслу, правильно правильная поправка, потому что земля разная. Но давайте вторую сторону этой медали посмотрим. Это повод для того, что если мы только разбежной ставки делаем, ну как потом объяснять мне э, 8 вот Как я буду ему объяснять, почему 2% сидоров, 3% сидоров? Просто, просто не я хочу навести приклад от, наприклад вартість нормативно-прошова оцінка в бощах один <с> ліктар двадцять чотири гривень і вартість земельної ділянки в Кументівській сільській раді дев'ятнадцять тисяч вісімсот дві гривні вісімдесят чотири. А <поклінка> я документ.

Если вы, обращаю ваше внимание на процедуру, по которой мы сейчас будем выходить из этой дискуссии. Изначально я ставлю на голосование проект этого решения за основу, за основу. Потом мы или проголосуем, или не проголосуем по праву. Она может быть не одна, сколько угодно. И с учетом того, какая у вас судьба будет и по праву, проголосуем проект решения. Уважаемые коллеги, а я ставлю на голосование. Проект решения. По вопросу, извините, открываю очки, по вопросу про тимчасовый порядок передачи в аренду для витрагов, та не успадковані земельні діляни 20 часток поїздок на территории района. Уважаемые коллеги, мы голосуем его за основу. Кто за, прошу проголосовать. За порядок. Да. Спасибо. За основу решение проголосовано. Уважаемые коллеги, я ставлю на голосование поправку, которую я внес в части этого порядка, а именно касательно размера ставки. Повторяюсь еще раз, я предлагаю проголосовать не в размере 4, а в размере 3%. Я прошу, кто за, прошу проголосовать. Коллеги, спасибо. Кто против? Раз, два, против? три. Но я вижу... Я вижу четыре. Шесть против. Спасибо. Коллеги, поправка принята. Уважаемые коллеги. Я ставлю вопрос о голосовании в целом. Я прошу проголосовать. Спасибо, кто против. Решение принято. Спасибо. Татьяна Сергеевна, прошу вас докладывать, пожалуйста, вопрос про часовым порядок передачи Проплату про за користування земельними ділянками до укладення договорів оренди на території Катовського району. Це не менш швидше питання, ніж було попереднє, але тим не менш. Е, яка мета цього проєкту рішення? Значить, це рішення має забезпечити ефективне використання земельного фонду на території Котовського району із здеменського споривського призначення. Мова йде про такі угіди, як ліля, посевище, сінежаті, землі під багаторічними насадженнями, так, землі, землі запаси. Справа з тому, що ціле законодавство передбачає продажу права оренди земельних ділянок, виключно на, на земельних торгах. Але допоки ці землі будуть виставлені окремим лотом, ми все ж таки маємо їх ефективно використовувати. Що ми пропонуємо? Ми пропонуємо вам на розгляд запродити форму договору, згідно якої. Кожен землекористувач, фактичний землекористувач до моменту виготовлення правоустановчих документів проєкту відведення або вкладання доступної оренди, користується цією земельною ділянкою на підставі е, тієї форми договору, яку ми пропонуємо. У минулому році у нас була е, така сама схема, і ми пропон... затвердили згідно рішення сесії е, плату за землю у розмірі 3, 3%. У цьому році ми ініціюємо питання про 30% від нормативно-грошової освіти. Чому ми просимо більше, ніж 3%? Справа в тому, я ще раз наголошую і звертаю увагу депутатів, що 100% ці гроші осідають місцевий бюджет. І за рахунок місцевого бюджету, тобто сільського, мають бути виготовлені генеральні плани, вирішені питання благоустрою, питання виконання соціально економічних програм. Тому е, дуже вас прошу. Ви зараз є представниками громад і сільських рад, і ви знаєте їхні проблеми. Наприклад, мені не байдуже питання Львовської сільської ради, у якої вже виготовлений план-схема, але у них в бюджеті не вистачає 140 тисяч гривень для того, щоб забрати зустріне і так і кожній сільській раді. Вони готові його замовити, але, вибачте, немає за що проплатити. Я вважаю, що це дієвий механізм для того, щоб суттєво поповнити бюджет сільської ради і хоча б першоетапно етапу замовити плани теми населених пунктів або детальних пунктів. Це щодо першого пункту. І друге, знову ж таки, мова йде про землі колективної власності, або як їх ще прийнято називати в колах сільгосвиробників. Ми також звертаємо, ці так, землі е, використовуються, незважаючи на їхню суповітність, і вважаємо, що теж за них 100% мають знаходити кошти. Е, згідно цього рішення, е, питання щодо укладання е, цих договорів має е, заслуг, бути заслутані профільній комісії, знову ж таки, де головнує долю. Потім 15-денний термін голова районної державної адміністрації отримує рекомендації щодо укладання договору, районна державна адміністрація укладається в договорах, звітує податкову і, таки, і е, періодичність знесення платежу для фізичних осіб один раз на рік до 29 серебря, а для юридичних осіб одна, одна 12-та щомісячно до 20 го числа на статьому засіданні. У меня есть вопрос. Татьяна Сергеевна, с Древней Судистом вообще не было да? Нет, у да, просто у Просто У кого есть вопросы. Сейчас, У меня есть вопрос. Еще раз, давайте так, есть боевые и есть землезапасы. запаса, да? Ну боевые действия, боевые действия, боевые действия, боевые действия, боевые там, я так понимаю, и как вы мне объясняли, что это будет просто та же самая процедура, что была в прошлом году. Да, но все вопросы мы подняли ставку. в размере 3,5%. Но с активным залучением комиссии, профильной комиссии при районной раде, как все же таки, будет принимать участие в подготовке проекта договора. Для чего это питание? Мы там в этом проекте речь, что там проекты договора будут Второе, да, <служие> uh, так, я так понимаю, районная рада участвует и комиссия, и, и, там действительно надо разбираться, там действительно большой беспорядок в паевых землях, которые вот, и там мы действительно... <служие> <служие> не, <служие> не, не, я говорю про паевые земли сейчас. в паевых землях там действительно нужна комиссия, там действительно нужно разбираться по всему но по договорам еще раз хочу уточнить. Райдерская администрация и Райрада ну, на прошлый год там, в принципе, у нас не было взаимодействия. В этом году надо идти, потому что ну, там, в принципе, все понятно. Эти земли запасы, они вынесены, они понятны. Большинство из них имеет даже кадастр и так далее. Знову ж таки, там є скандальні питання, де, наприклад, в минулому році ми стикалися, що роботу саму земельну ділянку потребували кілька фермерів. І тому тут потрібна безпосередньо участь і активна участь в громадськості, для того, щоб це рішення було неоцібень, щодо питання передачі. здесь у нас получается, что управление сельхозяйством у нас занимается подготовкой этих проектов. Да, подготовкой проекта, вне проект, вне. Проект, да, юридический сектор их продолжает, а да. голова уже за организацией комиссии и их подписывает. То есть это опять тоже выносится на комиссию. Да. Я просто понял, что это проект решения, это то, что было. Это, ну, земли запас это по старинке делает радость а администрация, а по земли это да, комиссия я согласен. Ну, снова же таки, зараз, мы зараз, если мы трапнем до ветви витри

Прошу внимания. Однозначно, В прошлом году глава администрации заключал подобные договора и наносил в них изменения исключительно по, скажем, ну, смотря на там специалистов, которые готовили ему подобные договоры. В этом году мы предлагаем, и мало того, я что мы предложим решение, он прав, по которому этот процесс мы включаем постоянную комиссию, профильную постоянную комиссию районного совета, мало того, которая, я предлагаю, чтобы еще заканчивать решение сессии, потому что не все депутаты состоят в нашем